Yeah. И снова привет, спасибо, что остаетесь с нами во время нашего новогоднего города 512. Уже совсем скоро Новый год, но еще есть немного времени. Да, сейчас начинается самое интересное, ведь у нас будут гости, самые интересные гости, которые были в городе 512 за этот год. И начнем мы, знаете, с кого? С кого, с кого? Расскажи нам и нашим телезрителям. А с девушки, художницы, которая сделала максимально все для того, чтобы прославить наш город Николаев. Светлана Чебанова – это автор открытки «Патриотический Николаев». И знаете, что ее открытка побывала во всем мире. Мне кажется, сейчас мы узнаем об этом. Да, конечно, внимание на экран. Тут присутня гостя це людина, завдяки якій власне відбувся цей зв'язок Миколаєва з усім світом. Це художниця, автор листівки патріотичний Миколаєв Світлана Чибанова. Мишка, <свят> молодец, сел рядом, там сидит, конечно. тоже чувствует связь со всей страной, со всем да, миром. Это точно светом. Да. <свят> флэ... Вообще открытки, конечно, отдельная тема. Это очень круто, замечательно, молодец. Спасибо. Но это еще более замечательно то, что ты не просто их нарисовала, а еще как бы автор еще одного такого проекта флешмоба, что вот эти открытки просто облетели весь мир. Да, это было очень забавно и наблюдать до сих пор приходится. Вот буквально последние последние. На крыльях прилетела весточка прямо из Нью-Йорка, uh -huh. и это было вообще очень здорово. Да, я, кстати, тоже мои открытки вы тоже видели. Я да, была да. в изюме, отсылала да. тебе и в Харьков. Харьков, да, да. большая открытка, красивая да. фотография. Да. Молодец, приобщилась. Сколько всего Конечно. открыток было, вот примерно, так сказать, прошло. Разошлось по миру. Разошлось по миру. Я скажу так, что посчитать немножко сложно, но в общем и целом мы сделали два тиража по 1000 штук, две разных открытки. Порядка 600, более 600 штук мы раздали нашим защитникам, нашим бойцам на волонтерских пунктах на автовокзале и на ЖД вокзале, то есть это тоже ушло по стране, и по них семьи отправляли, увозили с собой, и порядка, наверное, третьи тиража, я так приблизительно думаю, что разлетелось по стране и по миру, и лично я отправила, наверное, штук 40, вот, вот так вот, просто на навскидку. Так что да, их очень много. Ой, это здорово. Я всегда хотела, чтобы у Николаева была какая-то своя фишка, вот открытка. И мне хотелось... А теперь всегда, Николаевская да. фишка это Светлана Да. Это мощь. Это мега фишка. Это козырь, который я все. По-моему, вот у меня прямо сейчас вот очень прямо шоколадно-шоколадно вообще. Спасибо. Ну а что есть, то есть. Света, как идея родилась? Вот не просто открытки нарисовала, то пускай себе будут открытки. О, это это интересная, интересная вообще тема. Как началось? С того, что получилось так, что второй тираж мы выпустили прямо перед днем рождения города, нашего родного Николаева. И вдруг просто меня прошибла мысль: а почему бы не фотографировать на фоне чего-то? Я, ходя по Николаеву, клацала, клацало. да, клацала, клацала, доклацалась. Не выглядело ли это подозрительно? Выглядело, конечно же, выглядело. Это же так естественно. Такой же вопрос полицейские задавали, собственно говоря, Светлане. И что я вы подумала, делаете? Что... Я фотографирую Николаев на фото. Да, это было так. Ну, суть именно в том, что я же нарисовала Николаевские здания, и я прошла просто вот напротив мэрии и стала, да, вот это же мэрия, вот и мэрия. И как-то так. А потом думаю, ну, самом деле, а давайте поздравим город. И я в фейсбук странице своей сделала такое объявление такое веселое. Давайте поздравим, вот у нас завтра день рождения в городе, давайте поздравим родной город. И ребята, у которых уже есть открытки, просто пришлите, пожалуйста, фотографию из вашего города, там из Киева, из Черкас, где, где разошлась. Поздравьте нас, нам будет очень приятно. И люди отозвались. И, и да, люди отозвались, перестали присылать непосредственно день города. Кто-то с опозданием, ой, извините, но мы все равно хотим вас поздравить там еще через неделю, две, три. А теперь это уже просто стихийное бедствие, в хорошем смысле слова. Мы ловим эти приветы со всех стран мира. И, я, вообще... и в США, и Корея. Корее. Да. То совершенно разные. Да. да. Скоро придется новую квартиру покупать побольше, для того, чтобы было бы где-то нет открыто. Это хороший знак. Может, отдельно склад, задумаю. или все обязательно в квартире. Все. Я думаю, я согласна на склад и на квартиру. Все, Миша, запиши, я, пожалуйста. Я, я, я девочка скромная. Мне, пожалуйста, и это и это. Все, все, будет. Света, а планируешь ли ты выпустить что-нибудь вот к следующему новому году, может, ну, продолжить эту серию? Есть хотелось бы, да, хотелось мысли быть, есть, такое? и даже есть и картинки, и вот какие-то уже эскизы. Хочется делать, но ну, я скажу больше. Мы даже придумали с друзьями, как реализовать творчески и интересно показать вот этот результат этого флешмоба. То есть я прошу всех, у кого есть открытки, присылать еще. И обязательно присылайте на мою страницу в Фейсбуке, чтобы мы могли это сохранить и сделать из этого, хочется, вернисаж или выставку к следующему дню рождения города. Кусочек Такое Николаева. По всем мире Да, да, я думаю, это будет очень интересно И для николаевцев, по-моему, это будет очень приятно Что в страны мира и вообще разные люди разных стран Присылают привет Николаеву Таким вот хорошим образом начнем завоевывать весь мир да. Мне, да. мне это кажется, это, это первый вообще тум, такой тум, опыт в истории тум, Когда что-то уходит тум, из Николаева, тум, и это хорошо Впервые Поделись открыткой своей Не, они же возвращаются Поделись открыткой своей, и она к тебе не раз еще вернется вот, ну фотография это точно. Да, у меня работает. Я так понимаю, что сейчас процировала свой статус на Facebook. Что там было это? хорошая мысль. Это у нас для тебя есть сюрприз. Вернее, два сюрприза. Первый сюрприз. Есть сюрприз и убрала шампанское. Знаешь, ты время шампанское. Мэйл угощает тебя. Конфеты, кстати, Николаевич, еще конфеты тоже делают. Там дольчики того что? Да! Казанова. Казанова и Николаевский вальс. Смотри, сейчас достаешь конфетку. На Конфеты каждой конфетке из открыток. Есть. Из открыток. На этого. каждой конфетке кусочек твоей открытки, и ты потом собираешь так. пазл. А -а -а. Пожелание. Я ее слепила из того, что было. Это же бизнес, бизнес. Это бизнес, это. да. да. да Говори им, они сейчас... Мы... Так, конфету там пожелание, чтобы тебе... Таинственная было... музыка. Да, да, есть. Сейчас делаем все. та -дам. Есть. Как Оп! называется конфетка? А что же интересно. Как называется конфетка? Неолетовая вкусная. Дольче Вита. Дольче -вита. Дольче, -вита. Все будет Дольче -вита. А, извините, это одесская Кто мне поможет вот этот? Вы прекрасно справились. Это почти как открывать открытку. И не надо слух просчитать? Да, да, конечно, иначе считаю, не сбудется. У нас наоборот. Как бы. Я отдаю Ревуконе Михаилу квартиру и склад. Авторские права на все мои открытия. Ну что ж такое? Итак. Итак. Как белка в колесе, в этом году вам придется изрядно потрудиться. Ну, естественно. От склада в квартиру. Чтобы остаться на плаву. На плаву. Но, несмотря на это, работа будет вам в удовольствие. Ну, мне кажется, прям в точечку Мы готовили это директору кораблестроительного завода, чтобы остаться на плаву. Он не придет сегодня. Я передам. Это, это, <с это <с <с здорово. Света, Спасибо, очень часть. круто. Так. Еще не сюрприз, еще не сюрприз. А, а теперь о, для наших телезрителей. 2016 вот-вот-вот наступит. Что бы ты им пожелала? Давай, с бокалом шампанского. Так, э, а что бы я пожелала? Дорогие наши телезрители, дорогие николаевцы, соседи, друзья, э, будьте счастливы и давайте постараемся быть немножко более заботливыми по отношению друг к другу и по отношению к нашему городу мир вам пусть умножится и благодать на благодать все будет хорошо ну, так, э, благодать в квадрате такая вот да. ура, ура! ура! Да. замечательный тост он обязательно сбудется, это сто процентов. Это точно, это просто же фишечка пожелала. Да, да, да. Даже Света, Это, кстати, был текст с новой открытки, которую каждый получит в следующем году. Света, для тебя и для всех наших телезрителей есть подарок. Ой. Мы сделали такой же флешмоб, как ты, и разослали твои открытки нашим коллегам по телекомпании по всему по всему миру хотел сказать. В будущем я думаю. Будем пробовать. Потом. Пока по Украине. По всей Украине. Идти сейчас мы можем, они с нами на прямой связи. Мы можем сказать им привет. Да, даже так. И они сейчас будут с открыточками стоять и желать тоже нам и тебе зрителям всего самого хорошего. Я надеюсь. Ну. Конечно. Конечно. Привіт, Миколаїв! Ми отримали від вас привітання. Тож Харків надсилає своє привітання для вас, миру, щастя, добра та здійснення найзаповітніших мрій та бажань з Новим Роком та Різдвом Христовим! Привіт, Миколаїв! Дякуємо вам за поздоровлення! І прийміть від нас найщиріші вітання з Новим Роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята принесуть вам і вашим родинам щастя, добро та мир. А вашому місту стабільність, процвітання та достаток з любов'ю від Запоріжжя. Привіт, Миколаїв! Вас вітає Рівненщина. Позаду мене знаходиться дивовижний Дубинський замок. Ця велична споруда століттями тримала оборону. Відтак жодного разу завойованою не була. У величі, монолітності та героїзмі наших предків була сила цієї фортеці. Тож будьмо і тепер згуртованими у наших думках, діях та сподіваннях. Вітаємо вас з Новим Роком та Різдвом Христовим! Україна єдина! Від Миколаєву із Херсона добре мати хороших сусідів. А ви для нас найкращі сусіди у світі? Ми з вами корабели, вправні аграрії, щирі та працьовиті люди. А ще нас ваша вітальна листівка, котра переконала, що Миколаїв, як і Херсон, місто патріотичне. Ми вас також вітаємо із наступаючим 2016-тим. Бажаємо вам у новому році звершення благо України, затишку. Ми та любові в кожній Оселі. Привіт, Миколаїв! Привіт, Миколаїв! Отримали вашу новорічну листівку. Дякуємо за привітання. Хочемо поздоровити вас з новорічними святами. Бажати вам мирного неба над головою. Гарної вам ділинки. Рідної землі під ногами. Здоров'я вам та вашим сім'ям. Ангела Корольце вам та вашим сім'ям. Новим роком! Любов'ю Вінниця! На Миколая у почтовій скринці телеканалу до тебе ми знайшли святкову листівку із вітаннями з Миколаєва. Дорогі друзі миколаївці! Ми також шлемо вам листівку телевізійну. Але вітаємо вже з новим роком і бажаємо вам гарної новорічної ялинки! Як ви оцінюєте останні кроки місцевої влади щодо децентралізації бюджетних повноважень? Нехай цього року ялинка не буде мовчазною. Бажаємо, щоб ялинка завжди була у фокусі. Щоб у новому році глядачів та слухачів ваших телебачення та радіо лише в одному миколаївському будинку було як голочок на ялинці. І бухгалтеру на замітку, аби замість шишок у вас з'явилися на ялинці. Гроші. Миколаїв! любовью. До